Секреты хороших печей. Чугунная футировка. Если мы говорим о современных чугунных печах, большинство моделей используются с двумя стенками. Есть внешняя стенка из чугуна и есть внутренняя стенка, дополнительная из чугуна. Таким образом, печи становятся двойными. Двойная стенка из чугуна позволяет защитить печку от прогара и трещины. Даже если внутри такой печи треснула чугунная стенка, не беда, внешняя стенка остается целой, и, соответственно, такую печку можно использовать дальше. Чугун в том числе используется в качестве футировки, то есть защиты стенки и в стальных печах.